Гуревичу. Дуже відповідальний у нас турнір. Такого, мабуть, рівня ще не було змагання у нас у Херсоні останнім часом. Совершенно верно. Турниры такого уровня – это отборочный турнир к чемпионату Европы по боксу. Поэтому проведение этого турнира – это не только э, престиж, но и большая ответственность. К нам в гости приехала вся страна, причем вся боксерская страна. Боксеру около 150 человек. Сборную команду, национальную сборную команду Украины по боксу будут представлять всего 16 человек. Представьте, какая конкуренция. Это более чем серьезно. Но э, я думаю, что Херсон, э, благодаря своей и материально-технической базе, и тренерско-преподавательскому коллективу э, справился с этой задачей достойно. 8... И в финале наших четверо боксеров. Кто из них будет представлять, кто из них выиграет и кто из них будет представлять национальную сборную команду на чемпионате Европы, это мы сейчас узнаем. Буквально через пару часов. Однако было бы, может быть, очень сложно организовать такие турниры. Кто-то, может быть, поможет. Не только федерация боксу этим занималась. Совершенно верно. Ситуация, с... дело в том, что практически опыта проведения таких серьезных турниров у нас не было. Поэтому мы искренне признательны всем, кто помог нам это сделать, всех, кто участвовал в этом деле. Особенно, конечно, признательность на городскому голове Владимиру Васильевичу, да он и сам бывший боксер. То есть человек, который один раз вышел на ринг, это уже Спасибо на всю Владимир жизнь. Александр. Так точно. Владимир Сейсарда, человек, который вышел один раз на ринг, он всю жизнь остается боксером. И многие другие. Государственная служба охраны, Юрий Владимирович Красношапка. И многие-многие другие, которые помогали нам этот турнир делать, сами мы не справились. Мы искренне им признательны. Мы хотим, чтобы Херсонщину заметили. Бокс развивается у нас очень серьезно и имеет тенденцию, вот пожалуйста, Дмитрий Буленков был на чемпионате Европы, на чемпионате мира. Сейчас у нас Дзедевич Дима, он готовится к европейскому, не к, европейскому, а к чемпионату мира, к отборочному турниру на чемпионат мира, который будет со в Турции. Поэтому действительно есть чем похвастаться, есть что сказать. Мы сподеваемся, что турниры такого уровня частенько будет для нас э, назначаться. Я более чем на это надеюсь. Почему? Потому что э, действительно Херсонщину заметили. Я являюсь членом Совета Федерации бокса Украины. Сейчас присвоено э, звание судья национальной категории. Но вот сейчас нескольким нашим товарищам присвоили. Само. У нас прекрасный судейский корпус. Это и Эдуард Годес, и Плотников. Вот, поэтому я дійсно надеюсь, що на Херсонщину будет более пристальное внимание со стороны областной, обласно э, бокса України. Понад дві сотні боксерів майже з усіх регіонів України вели боротьбу за 16 путівок до складу збірної України, що виступить у серпні. На чемпіонаті континенту, який відбудеться у Миколаєві. На цих змаганнях були присутні дуже багато спеціалістів, які уважно стежили за нашим майбутнім з боксу. Серед них і був старший тренер штатної збірної України з боксу Юрій Васильович Шевчук. Ну, на даний момент український бокс переживає так сказать, прилив второго дихання. Почему? Тому що після Олімпійських ігор 2000 року -го произойшов 100%, 100 сміна зміна на. Национальной сборной команды. И после ухода э, основного состава сборной команды в профессионалы, э, после этого, будем говорить, был ощутимый спад результативности украинских боксеров. На данный момент, э, что значит, пошел прилив второго дыхания. Э, закончился чемпионат Европы в Болгарии. Национальная сборная заняла второе общекомандное место, привезла пять медалей, одна из которых наивысшего достоинства. Также, что можно сказать о Херсонщине. На данный момент во всех сборных командах Украины, то бишь сборная команда Национальная сборная команда юниоров, сборная команда кадетов, а также женщин. Во всех этих командах присутствуют представители Херсонской области. На данный момент приехал Дмитрий Буленков из чемпионата Европы, занял пятое место, проиграл чемпиону. Европы в этом весе, азербайджанцы, Но я думаю, что на следующий год на чемпионате мира эта ошибка будет исправлена. Поскольку в своем весе Дмитрий занимает ведущую позицию и, бум говорит, он вне конкуренции. Также сегодня э, стартует заключительный сбор, акклиматизационный сборная команды Украины по кадетам, который будет проходить в Стамбуле. И 4 августа этого года начнется чемпионат мира. Также сборную команду Украины от Херсона представляет Дмитрий Дедевич весовой категории 80 килограмм, который, я думаю, достойно проявляет себя на этих соревнованиях. Что можно сказать об этих соревнованиях? Это то, что они проходят на высоком организационном и спортивном уровне. Будем говорить, здесь собрался полный кворум, собрались все области нашей страны, которые представлены лучшими боксерами. Также по финалу проведения этих соревнований можно судить о том, что на чемпионате Европы, который будет проходить с 7 по 18 18 по 26 августа этого года в городе Николаеве в определенных весовых категориях будет представлена, опять же, наша команда. В нее войдут представители Херсонской области, которые, я так думаю, что и, во-первых, представят нашу страну и почетным образом заявят о Херсонщине в дальнейшем. Однако, наибольшую важность стежив за боксерами, конечно, старший тренер сборной Украины среди кадетов Виктор Павлович Зверев. Адже незабаром, забаром уже в середине серпня, ему выставлять нашу команду на чемпионате Европы. Виктор Павлович, вот практически завершился этот отборковый, очень серьезный турнир до чемпионата Европы. Что вы увидели? Есть перспектива у нас? И мы еще сподеваемся завоевать на чемпионате Европы? Ну, конечно. И этот турнир, который проведен на очень высоком уровне. Уровень очень высокий. Я видел совсем недавно европейское первенство среди кадетов. И организация данных соревнований ничем не уступает той организации, которая была буквально месяц назад в городе Тирана, Албания. И большое спасибо Бородаю Юрию Леонидовичу, что он выводит Херсон на европейский уровень. Я надеюсь, что в скором будущем мы увидим и международные соревнования в вашем прекрасном городе. А то, что касается боксеров, которые были представлены на этих соревнованиях, меня очень радует география этих соревнований. Знаете, почти все области у нас представлены здесь лучшими боксерами, потому что это отборочный турнир, потому что это связано с формированием нашей команды, незалежной нашей Украины. Хотелось бы отметить и возросшее мастерство херсонских боксеров. На данных соревнованиях себя неплохо зарекомендовал Олег Зубенко, который представляет спортивный клуб «Украина», там, где руководит Бородай Юрий Леонидович. И те ребята, которые у нас в скором будущем соберутся в городе Николаеве на заключительный сбор, и там мы окончательно определим тренерский совет, определит тех людей, которые будут защищать флаг нашего государства. А какие вообще перспективы развития бокса у нас на Украине, с вашей точки зрения, как вы, дитячий, как говорите, тренер, э, будущее наше? Mm -hmm. Да, я сказал бы еще раз, подчеркнул бы о том, что именно эти соревнования еще раз подчеркнули, что буквально во всех областях нашего государства бокс развивается. И развивается довольно-таки успешно. Это можно видеть на примере и того, что мастерство многих боксеров, представляющие, ну, будем говорить так, не боксерские области нашего государства. И там вот тот же Тернополь уже представляют, уже несколько человек являются кандидатами в сборную, которые приглашены на сбор. Также Ровенская область. Ну, все, все области у нас охвачены этим видом спорта. И в связи с теми событиями последними, которые произошли в ЯБА, у нас довольно-таки неплохо развивается наш вид спорта. И я надеюсь, что именно местные руководители любой области, невзирая на то, что является боксом ведущим у них или не является, вложат те минимальные хотя бы финансовые средства для развития бокса. И у нас, конечно, бокс будет всегда развиваться. Хотя и в данной ситуации, спасибо тем фанатично преданным людям этому виду спорта, они с любыми путями ищут средства, поэтому мы видим много юных соревнованиях, 300-400 человек, но это о чем-то говорит, что юношеский бокс на правильном направлении. Я прошу всех руководителей всех областей поддержите юношеский бокс, и в, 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 очень скоро мы получим золотые медали Олимпийских игр. Вот же можно сказать, что у нас появятся еще и клички, и седоринки, и вирчицы. Есть подевание? Да, обязательно, обязательно появится, потому что бокс не является последним видом спорта в нашем государстве. И самое главное, что есть люди преданные этому виду спорта. Приємно, що серед претендентів на поїздку на європейську першість були й херсонці. У фіналі на ринг виходило четверо боксерів з Таврійського краю. Найбільш Дала провели свої поєдинки Олег Зубенко у ваговій категорії 40 кілограмів та Григорій Пряда у ваговій категорії 52 кілограми. Обидва вони отримали перемоги і представляли Херсон. Олежа, ми вітаємо тебе за воюванням першого місця. Важко було. Ви знаєте. Вы знаете, было, конечно, тяжело, в каждом будет тяжело, но я выкладывался на все 100%, мы с тренером готовились, и я думаю, что бой прошел успешно. А какой был наибольший бой? Ну, самый тяжелый бой был для меня второй. С Киевлянином я дрался, он был очень напористый, но все-таки я его немного превзошел и выиграл его. Ну, это не первый твой успех. Да, конечно, я еще перед этим выиграла первенство Украины. 2006-2005 году. И сейчас будем готовиться к чемпионату Европы. Среди... И это что будет, будет в А кто тебя тренирует и где ты тренируешься? Ну, ну, меня навчает, так, если так можно сказать. Игорь Викторович Прудников, это мой тренер. Я его знаю очень хорошо, и мой даже отец его знает. Ну, тренируемся, тренируемся в школе бокса. Ну, и все-таки, какие в тебе планы? Что ты думаешь до всех таких боксов? Серьезно так? Ну, хотел бы, конечно, достичь таких серьезных успехов, результатов. И вот хотелось бы поехать, может быть, если получится, даже на следующие Олимпийские игры. Потому что мне очень хочется там побывать, посмотреть, посмотреть других боксеров, как они дерутся, посмотреть их технику. Ну, ми тобі бажаємо, щоб в тебе все, все збулося, щоб ти поїхав на Олімпійські ігри і щоб став Олімпійським чемпіоном і нам дав перше інтерв'ю. Все, спасибо. На жаль, гінічанин Іван Благодельський та херсонець Олександр Маргарян у рівних поєдинках поступилися з мінімальною перевагою за рішенням суддів 2-3 своїм суперникам. Однак у них ще є шанс пробитися до збірної, якщо вони добре себе покажуть на зборах перед чемпіонатом. thank <laughs> you